и игровая. И, как вы уже видели сказку, она называется «Три поросенка». Ребятки, давайте с вами познакомимся с нашими персонажами. Я поросенок Наф-Наф. Меня зовут поросенок Наф-Наф, и у меня красный бантик и красные штанишки. А меня зовут поросенок Ниф-Ниф. У меня зеленый бантик и зеленые штанишки. А я поросенок Нуф-Нуф. У меня желтый бантик и желтые штанишки. Хрю-хрю-хрю. Здравствуйте, ребята! И давайте с вами познакомимся еще с одним персонажем, серым волком. Вот у нас какие главные герои. Ну что, дорогие ребята, начнем нашу сказку и отправимся в путешествие? Жили-были три поросенка. Наф-Наф, Ниф-Ниф и Нуф-Нуф. Они были примерно одинакового роста. У поросят были розовые ушки одинаковые и розовые хвостики крючком. Наши поросята очень любили играть и веселиться. Они любили прыгать по лужам, по траве. А еще наши поросята очень дружные ребята, любили играть в разные игры. Ребятки, давайте и мы с вами вместе с нашими поросятами поиграем. У меня есть вот такой шнурочек. Давайте мы представим, что это не шнурок, а червячок. И споем с вами песенку вместе с нашими друзьями-поросятами. Мой червячок любит играть и проводить свое время на желтом листочке и на таком осеннем грибочке. Мы кладем слева листочек, а справа кладем грибочек. И начинаем нашу игру с червячком. Наматываем нашего червячка сначала на правую руку. Червячок лежал, грустил, а потом ползти решил. Червячок ползет, ползет, удивляется народ. Гладим червячка, длинный-длинный червячок заползает на листок. Оп! Червячок наш заполз на листок. Теперь на другую ручку наматываем на левую. Червячок грустил, грустил, а потом ползти решил. Червячок ползет, ползет, удивляется народ. Червячок ползет, ползет, удивляется народ. Лежит он на грибочке маленьким кружочком. В небе ласточка летала, червячка склевать хотела. Вот какая у нас птичка. А мы раз ладошкой прикроем, раз, и не дадим нашей птичке, нашей ласточке склевать червячка. Вот такие игры любили играть наши поросята. Ну что, а теперь посмотрим, что же делают наши поросятки. А наши поросята весело играли, но самый старший из них, Наф-Наф, предложил нашим героям построить домик. Настала осень, и стал капать холодный осенний дождь. «Я весь дрожу», — сказал Ниф-Ниф, и я сказал Ниф-Ниф, и я сказал Нуф-Нуф. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. «Давайте построим с вами дом», — предложил Наф-Наф, «и будем вместе жить в нем, в нашем домике». Но поросята-братья не слушали старшего брата и решили, что все еще они успеют и будут продолжать играть и веселиться. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю бегали поросята, а Наф-Наф тем временем пошел строить свой крепкий домик. А наши поросята с утра до вечера играли, бездельничали, ничего не делали. И только когда
осенняя лужа уже совсем застыла и покрылась корочкой льда, поросята наконец-то одумались и решили построить домик. «И я построю домик», — сказал Ниф-Ниф, «из соломы», и начал строить дом из соломы. Но, как вы знаете, ребятки, домик непрочный из соломы, правильно? Его можно построить быстро, но он вовсе не прочный. А поросенок наш построил домик из соломы, напевая вот такую песенку. Хоть на свет, хоть полсвета обойдешь, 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 лучше дома не найдешь, не найдешь, не найдешь. Напевая эту песенку, он так обрадовался, что домик его был готов уже к вечеру, что отправился к своему среднему братцу-поросенку Нуф-Нуфу. А в это время поросенок Нуф-Нуф также строил свой домик, но уже из прутьев. И к вечеру его домик, так же, как и поросенка Ниф-Нифа, был уже готов. И поросенок Нуф-Нуф запел вот такую песенку. «У меня хороший дом, новый дом, прочный дом, мне не страшен дождь и гром, дождь и гром». Вот, ура! Ну вот, Ниф-Ниф, я же говорил, что мы построим наш домик очень быстро, не то, что этот Наф-Наф собрался строить домик из камней. Давай пойдем посмотрим к нему, что же он там построил. Давай, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. И поросята побежали к домику старшего брата. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Поросята прибежали к домику Наф-Нафа, который строил домик из камней и трудился с утра и до вечера. Он собирал камни, месил глину и строил кирпичик за кирпичиком прочный дом из камней. «Хрю-хрю-хрю!» — сказал Ниф-Ниф. «Ты собираешься строить настоящую крепость? Хрю-хрю-хрю!» «Да», — сказал Наф-Наф. Домик для поросят должен быть настоящей крепостью. «Хрю-хрю-хрю!» — сказал Нуф-Нуф. «И кого же ты боишься?» «Я боюсь серого волка». «Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю!» — сказал поросенок Ниф-Ниф. «Он боится старого серого волка!» Нуф-Нуф, да он его никогда и не видел. «Хрю-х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 рю!» Братья стали весело смеяться. Пойдем гулять и веселиться. Мы же говорили, что мы домик построим за один вечер», сказали Ниф-Ниф и Нуф-Нуф. И отправились своим домиком. Они весело хрюкали, бегали, прыгали, смеялись и пели вот такую песенку. «Нам не страшен серый волк, глупый волк, старый волк, где ты бродишь, глупый волк, старый страшный волк? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля». А в это время серый волк проснулся. Он спал под деревом крепко-крепко и услышал визг и хрюканье и решил посмотреть, кто же его разбудил. Он страшно был зол и недоволен тем, что он проснулся. И когда вышел на полянку, то увидел двух поросят, которые весело хрюкали и пели обидную песенку. «Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк, где ты бродишь, глупый волк, старый страшный волк?» Серый волк очень обиделся от такой песенки и решил поросят проучить. И подумал, ну вот, будет замечательный у меня обед. А поросята стали смеяться. «Хрю-хрю-хрю! Наф-Наф испугался серого волка! Да где же он его видел?» А Ниф-Ниф не видел никогда серого волка, разве только что на картинках. Нуф-Нуф громко и радостно кричал: «Хрю-хрю-хрю! Если мы увидим серого волка, мы ему нос оторвем! Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю!» Волк оскорбился от таких слов поросят. И когда Ниф-Ниф повернул свою голову в сторону
и увидел злые глаза серого волка, то страшно испугался и со всех своих поросячьих лап бросился бежать к своему домику из соломы. Серый волк бежал за ним быстро и стремительно, и едва поросенок Ниф-Ниф закрыл дверь, как серый волк щелкнул челюстью и чуть было не схватил Ниф-Нифа. И серый волк постучал в дверь. «А ну-ка немедленно отвори дверь, а иначе я как дуну и разнесу твой дом на щепки». «Нет», — сказал Ниф-Ниф и продолжал дрожать, как осиновый листочек. Тогда волк начал дуть изо всех сил. «Ребятки, а давайте вместе с Ниф-Нифом не дадим его волка в обиду. Он хоть и маленький глупый поросенок, но нам его все равно жаль. Давайте вместе с вами будем дуть на серого волка. Вдруг он убежит». Итак, набрали в носики пылесосики воздуха, набираем в носик вот так воздух и выдыхаем вот так через рот. И дуем на серого волка. Ну-ка, скорее набрали в носики пылесосики воздуха и выдыхаем через ротик. Нет, ребятки, к сожалению, нам не удалось победить серого волка, а тем временем серый волк дул все сильнее и сильнее. Фу! Фу! И домик из соломы развалился на части. Бедный маленький поросенок только и успел что убежать и побежал к своему брату Нуф-Нуфу. И только поросятки успели закрыть дверь, как постучался волк. «А ну, пустите меня, поросятки, а не то я разнесу в дом ваш в щепки». Но поросятки не открывали дверь волку. У волка уже сил поубавилось, и решил он пойти на хитрость, прикинуться бедной овечкой. Волк надел на себя овечью шкуру и тоненьким жалобным голосом сказал: «Поросятки, а давайте с вами поиграем в игру, в очень интересную». Поросятки слушали, но боялись открыть дверь зубастому серому волку. «Посмотрите, какой у меня есть мячик. Он похож на ежика. Мячик мой чуть-чуть шуршит. Видно, что-то там лежит. Ну-ка, открываю. У меня в руках колечко. Посмотрите, ребятки. А давайте себе представим, что это вовсе не колечко, а осенняя веселая капелька. И споем с вами песенку. Мы будем петь песенку, я буду петь песенку, а вы мне будете помогать. Договорились? Ну что, начинаем. Сначала мы поиграем с капелькой на левой ручке, а потом поиграем с капелькой на правой ручке. Итак, вот наша осенняя песенка. С неба капелька упала, на кого она попала? На котенка мяу, мяу, на собачку гав, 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 на цыпленка пиу, пиу, на теленка му-му-му, на утенка кря-кря-кря. Повторяйте. И, конечно, и, конечно, и, конечно, на меня. Как? А теперь давайте уже все вместе, но споем эту осеннюю песенку для правой ручки. С неба капелька упала, на кого она попала?
на котенка, мяу, мяу, на собачку, гав, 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 на цыпленка, как цыпленок говорит, пиу, пиу, на теленка, как теленок у нас говорит, му, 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 на утенка, кря, кря, кря. И, конечно, и, конечно, и, конечно, на меня. Кап! Поросята, услышав такую песенку, решили, что это и впрямь поет бедная овечка, и решили впустить, открыть дверь и впустить овечку. Но как только они открыли дверь, то увидели пасть зубастого волка. Они тут же захлопнули дверь и задрожали. Серый волк разозлился не на шутку и стал сильно, еще с большим усердием дуть на домик. Фу! Фу! А ну открывайте немедленно, поросята. Теперь я полакомлюсь 2 поросятками. Ребятки, давайте вместе с вами поможем бедным несчастным поросятам одолеть серого волка и подуем на самого волка, чтобы его ветром снесло. Давайте. Также в носики-пылесосики набрали воздуха вот так. И через ротик выдыхаем. Вдыхаем носиком и выдыхаем ротиком. Давайте попробуем еще раз. В носик вдохнули и ротиком выдохнули. Не удалось, ребятки, нам победить злого волка. Волк оказался сильнее нас. Волк стал еще сильнее. Фу! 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 И домик развалился в щепки. Поросята, что было сил, побежали к домику третьего брата, поросенка Наф-Нафа. Они пробежали мимо яблони. А волк, когда бежал мимо яблони, споткнулся и упал. А на него еще сверху упало яблоко. Вот так. Волк едва опомнился, как увидел неподалеку ворону. Но это была не простая ворона, а мудрая ворона. Кар, кар, кар. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Мудрая Ворона. Ворона все прекрасно видела, что волк гонится за бедными поросятами, и решила помочь и серого волка остановить. Серый волк, чтобы тебе перехитрить поросят, тебе необходимо перековать голос и сделать его тоненьким и ласковым. Ты готов со мной поиграть и изменить свой голос? Готов, сказал серый волк, зубами щелк. Показывай, ворона, а не то я тебя съем. Не торопись, серый волк. Ну что, мы начинаем зарядку. Ребятки, первое у нас упражнение называется часики. Наш язычок, покажите мне свой язычок, сильнее, сильнее язычок покажите мне. Ну-ка высуните язычки свои максимально длинные, чтобы были. Вот, молодцы. Итак, наш язычок показываем, и теперь нашим язычком длинным достаем до верхней губы, а теперь до нижней губы. Итак, язычком вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз язычок. Вот такие у нас получаются часики. Вверх, вниз язычком. Ну-ка давайте, не отставайте, делайте вместе со мной. Вверх язычком, вниз, вверх язычок, вниз. Молодцы, ребятки. Давайте еще один раз. Раз, два, три, четыре, 5, 6, 7, 8.
Молодцы, детки, просто молодцы. Следующее наше упражнение – качели. Мы будем наш язычок качать вправо-влево, вправо-влево. Давайте со мной 8 раз. Давайте. Раз вправо, 2, 3, 4, 5 вправо, 6 влево, 7 вправо, 8 влево. Молодцы! Устал язычок? А теперь вы все любите, ответьте мне на такой вопрос, кар-кар-кар. Вы все любите сладкое варенье? А сгущенку любите? Давайте представим, что втайне от мамы, чтобы только мама не слышала, мы свои губки намазали сладким вареньем. И чтобы мама ни о чем не догадалась, или бабушка, мы с вами оближем наши губки язычком. Сначала верхнюю губку оближем, а потом нижнюю. Вот так, давайте верхнюю губку оближем язычком, а теперь нижнюю. Какое сладкое варенье. Давайте оближем губки 8 раз. Раз, верхнюю губку облизали, 2, нижнюю, 3, верхнюю, 4, нижнюю облизали, 5, верхнюю губку облизали, 6, нижнюю губку облизали, 7, верхнюю губку облизали, 8, облизали нижнюю губку. Ну как, устал язычок? Ну еще совсем немножко. А теперь давайте представим, что у нас не язычок, а жало, как у пчелы. Хотите, покажу как? Высовываем язычок вперед, назад, вперед, назад. И так давайте сделаем тоже 8 раз, чтобы наш язычок стал проворным, и голос наш был приятным и красивым. Итак, начинаем. Раз, вперед, 2, назад, вперед, 3, назад, 4, вперед, 5, назад, 6, вперед, 7, назад, 8. Молодцы, ребятки. А теперь наш язычок устал. И давайте представим, что он у нас как блинчик лежит на тарелочке. А тарелочкой будет наша нижняя губка. Давайте высунем язычок. И по всему блюдечку наш язычок разложим. Вот так. Вот он у нас какой широкий, красивый. Молодцы, ребятки. Замечательно у нас получилось с вами. Серый волк понял, что ворона хочет его обмануть и задержать. Он настолько разозлился, зарычал недовольно. Ах ты хитрая ворона! Ну погоди, я тебя съем, вот поймаю только. А ворона быстро улетела и не стала дожидаться, пока серый волк ее съест. А в это время маленькие поросятки в домике Наф-Нафа весело пели песенку. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Где ты бродишь, глупый волк, старый глупый волк? Они так обрадовались, что наконец-то добежали до Наф-Нафа, и что теперь им ничто не угрожает. Но они были еще очень-очень напуганы. Они боялись, а вдруг волк сможет сдуть и каменный дом? И тут прибежал серый волк. «А ну немедленно отоприте дверь!» Он стал стучаться. Еще сильнее и сильнее стал стучать. И стал дуть изо всех сил на домик. Фу! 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 Но домик, ни один камешек даже не упал с нашего домика. Тогда серый волк решил попасть в дом хитростью через трубу. Но поросенок Наф-Наф тоже был очень хитрым поросенком и понимал, что серый волк придумает какую-то хитрость. И тогда поросенок Наф-Наф растопил печь и решил сварить вкусную кашу для себя и своих братьев. Давайте и мы сварим с вами вкусную кашу.
Но это будет не просто каша, а будет каша со звуками. Есть гласные и согласные звуки. Давайте вспомним с вами гласные. У меня 6 гласных звуков. Звук А. Давайте его произнесем. А. Звук О. Давайте его произнесем. О. Звук гласный. И. Давайте его произнесем. Звук гласный. У. Молодцы. Звук гласный. Повторяйте, не сидите. Звук гласный. Ну что, а теперь будем варить музыкальную вкусную кашу. А вы повторяйте за мной. Это очень-очень просто. Готовы? Ну что, начинаем. Варим нашу вкусную кашу, добавляем вкусный звук. Варим нашу вкусную кашу, добавляем гласный звук. Варим нашу вкусную кашу, добавляем сладкий звук. Варим нашу вкусную кашу, добавляем вкусный звук. Варим нашу вкусную кашу, добавляем вкусный звук. Варим нашу сладкую кашу, добавляем вкусный звук. Вот такая у нас получилась вкусная музыкальная каша. И когда серый волк проник по трубе в домик, то обжегся горячей кашей, обжег горячей кашей хвост и вылетел пулей из домика. И больше никогда не возвращался к нашим поросятам. А поросятки наши вышли из домика, поросенок Наф-Наф, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, поросенок Нуф-Нуф, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, поросенок Ниф-Ниф, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, и запели веселую песенку. Хоть полсвета обойдешь, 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 лучше дома не найдешь, не найдешь, не найдешь. Никакой на свете зверь, хитрый зверь, шустрый зверь не откроет эту дверь, эту дверь, эту дверь. С тех пор поросята жили вместе долго и счастливо под одной крышей. Ребятки, вы прослушали сказку «Три поросенка». А теперь пусть каждый из вас ответит на несколько вопросов. Сколько героев было в нашей сказке? Сколько героев было в нашей сказке? Молодцы! И еще такой вопрос. Почему разрушились два первых домика? Попробуйте с родителями ответить на эти вопросы. Почему разрушились первых два домика? Еще вопрос. Чей домик оказался самым прочным? Назовите имя этого поросенка. И последний вопрос. Подумайте над этим, ребятки. Чему нас учит эта сказка? Давайте подумаем, чему. Нельзя хвалиться
Правильно? Поросята думали ниф-ниф и нуф-нуф, что быстро построить домик. Но на самом деле это оказалось очень сложно. И если что-то делать и не лениться, то нужно это сделать. Если ты что-то задумал делать, то делай это хорошо, как делал наш поросенок Наф-Наф. Согласны, ребятки? Ребятки, а скажите, пожалуйста, в какие игры можно было поиграть с серым волком, чтобы его отвлечь? Давайте с вами, вот у меня здесь есть осенние листочки. Попробуем потренировать наше дыхание и подуть. Для чего нам нужно дыхание? Для того, чтобы иметь красивую речь и чтобы хорошо говорить. Правильно? Ну что, давайте попробуем подуть. Набрали в носики, пылесосики побольше воздуха. Набрали? Сначала мы будем дуть медленно, плавно на наши листочки. Вот так. Вот как мы дуем на наши листочки, чтобы у нас не закружилась голова. Медленно, плавно. А теперь подуем сильнее на наши листочки. Вот так. В эту игру можно вполне сыграть дома, не обязательно с серым волком. Можно сыграть с родителями и потренироваться. У кого же листочки будут сильнее летать, у вас или у родителей? А теперь, ребятки, можно еще с серым волком поиграть вот в какую замечательную игру. Я буду произносить слова, в которых есть, ну, например, давайте возьмем звук «и». И если вы услышите в этом слове звук «и», то должны хлопнуть в ладоши. Договорились? Итак, слова, где, еще раз напоминаю, если вы услышите звук «и», обязательно хлопните в ладошки. Первое слово – ива, индюк, шар, астра, ира, красный, синий, Илюша, яблоко, сливы. Молодцы. Еще давайте возьмем вот такой необычный гласный звук, как звук «ы». Звук «ы». Как только в слове вы услышите этот звук, сразу хлопайте в ладоши. Договорились? Сыр, мыло, куст, дым, лук, индюк, пыль, утка. Вот сколько слов. Ну, а давайте теперь посмотрим, сколько же звуков, сколько в нашей любимой букве А. Буква А – это какая по счету буква в алфавите? Все верно, это первая буква алфавита нашего. Как только вы ее услышите, хлопайте в ладоши среди других звуков. И спросили, кем она стать мечтает буква А. Я хочу быть астрономом. Я смогу быть астрономом, архитектором, артистом и еще аквалангистом. А какие вы слова знаете на букву А? Вот, потренируйтесь дома со взрослыми и посмотрите, сколько же можно слов вспомнить на прекрасную букву А. Молодцы, ребятки. Ну что,
Понравилась вам наша сказка? Мы с вами не прощаемся, а говорим до свидания и приглашаем еще к нам в гости на другую сказку. Ну что, ребятки, до свидания. Пока-пока.